Прибудь сейчас в это время на этом месте силой Святого Духа. 하나님의 말씀을 붙잡는 시간이 되게 하옵소서. Пусть это время будет, когда мы будем держаться Слова Твоего. 그리스도 예수의 언약을 붙잡는 귀한 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет время, когда мы будем держаться завета об Иисусе Христе. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим тебе наши приношения. 하나님의 나라 위하여 귀하게 사용하여 주옵소서. Используй их на расширение пределов Царства Небесного. 예물 드린 손길들을 기억해 주옵소서. Помни каждую руку дающую. 하늘에 넘치는 신령한 복으로 채워 주옵소서. И благослови всяким небесным благословением. 가정, 후대, 산업을 축복해 주옵소서. Благослови семьи, бизнес и наших детей. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 야고보서 보도록 하겠습니다. Иакова, 3 глава, с 1 по... 야고보서 Это Новый 3장 Завет. 1절에서 12절입니다. Иакова, 3 глава, с 1 по 12 стих. Это Новый Завет. С 1 по 12 Иакова, 3 глава. У меня страница 170. Это Новый Завет. 야고보서 3장 1절에서 12절 말씀. 3 глава, с 1 по 12 стихи. Послание Иакова. 네, 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Все вместе прочитаем. 네, Братья 형제들아, мои, 너희는 немногие 선생된 делайтесь 우리가 учителями, 더 зная, 큰 что мы 심판을 받을 줄 알고 선생이 많이 되지 подвергнемся большему 말라. осуждению, ибо 우리가 все 다 мы 실수가 많으니 много 만일 말에 согрешаем. 실수가 Кто 없는 не 자라면 согрешает в 곧 слове, тот 온전한 человек 사람이라. совершенный, 능히 могущий 온 몸도 굴레 обуздать все 씌우리라. тело. 우리가 말들의 Вот мы 입에 재갈 물리는 것은 влагаем удила в 우리에게 рот коням, 순종하게 чтобы 하려고 они 그 온몸을 повиновались 제어하는 нам, и 것이라. управляем 또 배를 всем 보라. телом их. 그렇게 Вот и 크고 корабли, 광풍에 как невелики 밀려가는 они, как 것들을 не 지극히 작은 сильными 키로서 ветрами 사공의 носятся, 뜻대로 운행하나니 небольшим рулем 이와 같이 направляются, 혀도 куда 작은 хочет 지체로 돼 кормчий. 큰 Так и 것을 язык, 자랑하도다. 보라 небольшой 얼마나 член, 작은 불이 но много 얼마나 делает. 많은 나무를 태우는가. Посмотри, 혀는 곧 небольшой 불이요 огонь, 불의의 как 세계라. много 혀는 우리 вещества 시체 중에서 зажигает. 온몸을 язык 더럽히고 огонь, 삶의 прекраса 수레바퀴를 불사르나니 неправды. 그 사르는 것이 язык в таком 지옥불에서 положении 나느니라. находится 여러 между 종류의 членами 짐승과 нашими, 새와 что 벌레와 оскверняет 바다의 все тело и 생물은 다 воспаляет 사람이 길들일 круг 수 жизни, 있고 будучи 길들여 сам 왔거니와 воспаляем 혀는 등에 от 길들일 гиены. 사람이 없나니 Ибо 쉬지 всякое 아니하는 естество зверей и 악이요 птиц, 죽이는 독이 пресмыкающихся, 가득한 и 것이라. морских животных 이것으로 우리가 укращается 주 им 아버지를 крещено естеством 찬송하고 또 человеческим. 이것으로 하나님의 형상대로 지음을 받은 사람을 저주하나니 А язык 한 укротить 입에서 никто 찬송과 из 저주가 людей не может. 나오는도다. Это 내 형제들아 неудержимое 이것이 зло. Он 마땅하지 исполнит 아니하니라. смертоносного 샘이 한 яда. 구멍으로 어찌 Им 단물과 쓴물을 благословляем Бога и 내겠느냐. 내 Отца, 형제들아 им 어찌 прославляем 무화과 나무가 человека, 감람 сотворенных 열매를 по 포도나무가 подобию Божьему. 무화과를 Из 맺겠느냐. всех же уст 이와 같이 исходит 짠물이 благословение и 단물을 내지 проклятие. Не должно, братья 못하느니라. моему, всему так быть. 아멘. 고생하셨습니다. Да, постарались почитать. 그만큼 말이 중요하다는 겁니다. Вот настолько важен наш язык, которым человек может говорить слова. 제가 현장에서 전도해 보니까요. 그런 사람들 많아요. 교회 다니다가 안 다니는 사람들. Когда я иду на место проповедования, я встречаю очень многих людей, которые ходили в церковь и не ходят. 한 번은 어떤 아주머니가 의자에 앉아 계시는 거예요. Одна женщина сидела на скамейке. 그래서 아주머니한테 다가가가지고 안녕하세요 이렇게 인사를 했어요. И я подошел к ней и сказал: «Здравствуйте». 그때 누구세요 이렇게 И 물어보시더라고요. она спрашивает: «Вы кто?» 그러니까 저는 목사인데 복음 전하러 왔습니다 이렇게 말했죠. И я сказал: «Я пастырь, хочу передать вам благую весть». 그때 갑자기 아줌마가 목사가 그러면 안 된다는 거예요. И она внезапно вот так стала показывать на мой пальцем и говорит: «Пастырь, разве вы можете так делать?» 아니 처음 본 사람인데 갑자기 저한테 목사가 그러면 안 된대요. Первый раз видит меня, да, и вот так кричит: «Пастырь!» 그래서 제가 뭐 잘못했습니까 이렇게 물어봤죠. И я спросил: «Я в чем-то перед вами провинился?» 그랬더니 그건 아니라고 그러시더라고. Она говорит: «Нет, дело не в этом». 그 왜 그러셔요 이렇게 물어봤어요. Я спросил: «Тогда в чем?» 자기가 교회에서 어떤 집사님하고 다툼이 있었나 봐. Видимо, в ту церковь, в которую ходила эта женщина, она с кем-то поссорилась. 근데 목사님이 자기 편을 안 들어주고 그 집사님 편을 든 거예요. Но пастырь, он не принял сторону этой женщины, а принял сторону ее оппонента. 그래가지고 다시는 교회 안 다닌다고 하고서 교회를 나왔대. И она сказала тогда, что не будет больше ходить в церковь, и покинула стены церкви. 근데 목사가 와서 인사하니까 이제 화가 난 거죠 이분이. И вот теперь другой пастырь, я пришел ей передать благую весть, она вспомнила это и рассердилась. 교회 안에서
말 때문에 상처받아가지고 교회 떠나는 사람들 굉장히 많습니다. Очень много верующих, которые, ходя в церковь, получили раны от своих братьев и сестер и покинули стены. 그래서 우리는요, 말을 조심해야 되는 거예요. Поэтому мы должны быть очень осторожны в словах. 오늘 읽은 성경도 우리에게 말씀하십니다. Сегодня Библия нам тоже говорит, 우리가 강아지는 길들이고 고양이도 길들이고 동물은 길들일 수 있지만 혀는 길들이지 못한대요. здесь говорится, что мы можем дрессировать животных, кошек и собак, но мы не можем управлять нашим языком. 그만큼 혀, 이 말이라고 하는 것은 참 쉽지 않은 거라는 겁니다. На самом деле очень важны слова, которые мы говорим. 우리 지난주에 살리는 사람들이 돼야 된다 На 말씀드렸잖아요. прошлой неделе мы говорили, что мы должны быть людьми, которые способны спасти других людей. 그래서 우리는 우리 입술의 말을 조심해야 되는 것입니다. И мы должны быть очень осторожны в наших словах. 근데 더 중요한 것은 이 말이라고 하는 것은요, 영적 영향력을 가지고 있습니다. Но есть еще важный момент. Каждое слово имеет духовную силу, влияние. 저는 이름이 감사거든요. 감사. Меня зовут Камса. 근데 저 별명이 하나 있어요. Но у меня есть прозвище. 감자. Картошка. 네. 감사, 감자 비슷하잖아요. Очень похоже, да, по произношению. Камса, камдя. 그 제가 얼굴이 크고 동그랗잖아요. Видите, я такой, лицо большое и круглое. 제 친구들 중에 많은 친구들이 저한테 어이 감자 이렇게 불렀어요. И многие друзья меня называли, ой, картошка. 그리고 이제 저희 아버님이 얼굴이 엄청 빨가시거든요. У отца лицо очень красное. 그 저도 아버지를 많이 닮아가지고 얼굴이 조금 이렇게 붉은 편이에요. И я тоже похож на своего отца, ну то есть кожа у него такая красноватая. 근데 제 이름이 홍감사거든요. 홍감사. Меня зовут Хон Камса. 근데 요거 홍자가 빨간색이라는 뜻이 있어요. Хон это имеет смысл красный. 그래서 제 별명이 붉은 감자였어요. 붉은 감자. И поэтому меня называли красный мужчина или красная картошка. 근데 이제 뭐 한두 번은 웃어 넘길 수 있는데 친구들이 자꾸 어이 붉은 감자, 어이 홍감자 이렇게 부르니까 이게 마음에 스크래치가 오는 거예요. Конечно, один раз, два раза можно посмеяться, но когда друзья постоянно зовут, эй, красная картошка, на сердце появляется рана. 그냥 툭 던지는 그 말이요. 사람의 마음을 아프게 해요. Вот это, казалось бы, такое простое слово, но оно заставляет, оно ранит душу человека. 말은 그런 능력이 있다는 거예요. Вот так вот слова имеют силу. 근데 단순히 마음만 아프게 하는 게 아니라는 겁니다. Но слова дают не только боль душе, 영적인 영향력이 이 말 속엔 또 숨어 있다는 거예요. но и также в словах есть вот эта духовная сила, влияние. 그래서요, 잘못된 말 한마디가 사람의 인생을 무너뜨리기도 합니다. И вот одно неправильное слово способно разрушить жизнь человека. 이게 왜 중요하냐면요, 사람은 영적 존재이기 때문에 우리가 어떤 말을 듣느냐는 굉장히 중요한 거예요. Мы есть духовное творение, и поэтому очень важно, какие слова мы говорим и какие слова мы слышим. 그래서 여러분들 하시는 말을 조심하셔야 돼요. 항상 주의하셔야 돼요. И поэтому мы должны быть очень осторожны в словах. 근데 말 조심해야 된다, 이거는요, 세상 사람들도 다 아는 말이잖아요. Что человек должен быть осторожным в своих словах, это знают даже люди в миру. 내가 말을 잘못하면 상대방의 마음을 다치게 할 수 있다. 이런 거 다 아는 거 아닙니까? Ведь все знают, что словом можно очень ранить человека, его душу. 근데 더 중요한 것은 영적 영향력을 가졌기 때문에 우리 인생에 영향을 준다는 사실. Но еще важно то, что слова имеют духовное влияние, и они влияют на нашу жизнь. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들은요, 오늘부터 딱 두 가지를 기억하셔야 돼요. И сегодня мы, присутствующие здесь, должны запомнить только две вещи. 첫 번째, Первое. 무슨 말을 하는 인생이 되어야 하는가? Какие слова мы должны говорить в нашей жизни? 두 번째, Второе. 무슨 말을 듣는 인생이 되어야 하는가? И какие слова мы должны слышать в нашей жизни?
오늘부터 여러분들의 입술에 이 말이 꼭 있어야 됩니다. В наших словах сегодняшнего дня должны быть обязательно вот такие слова. 정말 우리가 우리의 말이 다른 사람에게 영적 영향력을 준다고 한다면 우리의 입술에 항상 그리스도 예수가 있어야 돼요. Если слова имеют духовное влияние на жизнь человека, то на наших устах всегда должен быть Христос. 다른 사람을 축복하고 다른 사람을 사랑하고 다른 사람을 칭찬하는 말 중요합니다. Очень важно, чтобы мы ободряли, поддерживали, благословляли других людей. 하지만 그 사람이 사랑받고 칭찬받는다고 해서 구원에 이르는 것은 절대 아니에요. Но от того, что мы его благословляем, что мы его поддерживаем, это не означает, что он получает спасение. 오직 그리스도 예수가 그 인생에 임할 때 하나님의 영원한 구원이 임하게 되는 겁니다. Когда человек приходит ко Христу, тогда на него сходит благословение и спасение от Бога. 그래서 여러분들 인생에 여러분들의 입술에 항상 그리스도 예수를 말하는 축복이 있어야 돼요. Поэтому на наших устах всегда должно быть благословение и слова об Иисусе Христе. 여러분들 가족끼리 모이면 무슨 얘기 가장 많이 하세요? Когда вы собираетесь с семьей, о чем вы говорите? 제가 맞춰볼까요? Может быть, я угадаю? 첫 번째는 밥 먹었냐? Ну, наверное, первое спрашиваете. Вы поели? 저희 할머니 이제 돌아가셨는데 저희 할머니는 저한테 이제 일주일에 한 두세 번씩 전화하셨었어요. Бабушки моей уже нету на этой земле, но когда она была при жизни, она мне 2-3 раза в неделю звонила. 가장 많이 하시던 말이 밥은 먹었냐? 이거 제일 많이 И 물어보셔요. больше всего говорила: внук, ты покушал? 여러분들 가족끼리 만나면은 밥은 먹고 다니냐? 이거 제일 많이 말씀하시죠. Ну, наверное, когда кто-то из членов семьи приходит домой, вы спрашиваете: ты покушал или ты покушал? 두 번째는 돈 이야기 가장 많이 하실 것 같아요. И второе, наверное, много в семье говорите о деньгах. 돈을 벌어야 살 수 있으니까. Почему? Потому что говорите, надо зарабатывать, чтобы жить. 쓸 데가 많으니까. Много расхода. 또 돈은 아무리 벌어도 늘 부족하니까. И денег сколько ни зарабатываешь, все время не хватает. 그래서 저도 집사람하고 앉으면요 돈 이야기 많이 합니다. Я тоже, когда остаюсь с женой вместе, говорю о деньгах. 이제 우리 딸들이 그 대학 갈 나이가 점점 돼가고 있어요. Подходит время, когда дети мои должны поступить уже в универ. 근데 첫째 딸은 그림을 그려요 또. Старшая девочка имеет талант рисования. 이 미술대학 가려면 돈이 어마어마하게 들거든요. И чтобы поступить в институт изобразительных искусств, нужно много денег. 그러다 보니까 어쩔 수 없이 돈 이야기 할 수밖에 없죠. И мы просто вынуждены, как родители, как супруги, говорить о деньгах. 근데 많은 사람들은 그 돈 이야기하면서 걱정하며 근심하며 이렇게 살아갑니다. 그렇죠? Многие люди, говоря о деньгах, в их словах содержатся переживания, заботы. 그러니까 우리가 뭔가 가족들을 만나고 함께하는 자리에서 뭔가 하나님의 말씀과 언약을 나누는 시간보다는 그냥 내가 인생 살아가는 거, 돈 버는 거, 돈 쓰는 거, 걱정되는 거, 근심되는 거, 나도 모르게 이런 말들이 자꾸 나갈 수밖에 없어요. Когда мы собираемся с членами семьи, вместо того, чтобы разделять Слово Божие о Христе, у нас уже сущность. Говорим о деньгах, переживаем, заботимся. Почему? Потому что это необходимо. 하지만 내가 사랑하는 그 사람의 인생을 바꾸고 그 인생을 세우는 말은 예수 그리스도를 전해주고 함께 나누는 것에서부터 시작된다는 사실. Но мы можем влиять и изменить жизнь человека с разговора о Христе. 꼭 나쁜 말을 하기 때문에 말이 잘못됐다라고 말하는 건 절대 아닙니다. Я не говорю о том, что мы кому-то сказали плохие слова, и это разрушило жизнь человека. 내가 아무리 그 사람에게 맨날 사랑한다고 말해준다 한들 그 인생에 하나님의 말씀이 임하지 않으면 그 인생 살아나지 И 않습니다. наоборот, если мы все время говорим человеку слова утешения и любви, но в этом нет Христа, его жизнь не возродится. 만약에 여러분들 사랑한다는 말과 미워한다는 말 둘 중에 어떤 말이 더 좋은 말입니까?
какие слова вам больше нравятся? Я вас люблю или же я вас ненавижу? 어떤 말이 더 좋은 말이에요? Что для вас приятнее? 사랑한다는 말이 더 좋은 말 아닙니까? Конечно, естественно, я вас люблю, вы мне нравитесь. 미워한다는 말보다야 사랑한다는 말이 100배 낫죠. Конечно, во 100 крат больше нравится, когда вам говорят, что вы любимы. 근데 아무리 사랑한다고 말해줘도요, 그 말로는 그 인생 살릴 수 없어요. Но сколько бы мы ни говорили о любви, этими словами нельзя возродить жизнь человека. 저는 현장에서 전도하다 보니까 우울증 이런 거에 시달리는 사람들 많이 만나봐요. Когда я иду проповедовать, я встречаю очень много людей, которые находятся в депрессии. 그 우울감이라는 게 어떤 느낌이에요? 이렇게 제가 물어보거든요. И я спрашиваю, какое состояние вот это вот депрессивное? 그냥 마음이 쫙 가라앉아 있대요. 하루 종일. И люди говорят, в душе просто пустота. 아무것도 하기 싫대요. Ничего делать не хочется. 그리고 내 주변에 있는 사람들이 다 싫대요. И даже общаться с людьми нет желания. 그 제일 중요한 거 죽고 싶은 마음이 자꾸 든대요. Но депрессивные люди говорят, их преследуют мысли о суициде, о самоубийстве. 그런데 그 사람 옆에 그 사람에게 사랑한다고 말해주는 사람이 없냐 하면 그건 아닙니다. Но если в окружении этих людей, неужели нет людей, которые говорят, что они любят этого человека? 남편도 있고 자녀도 있고 부모도 있어요. У них есть и дети, и муж, и жена, и родители. 엄마가 우울증 걸려 있으니까 자녀들이 엄마 사랑해 늘 말해줘요. Мама находится в депрессии, и дети говорят, мама, мы тебя так любим. 엄마가 우울증 걸려 있으니까 남편이 여보 내가 당신 옆에 있잖아 늘 위로해줘요. И так как жена в депрессии, муж говорит, дорогая, ты знаешь, я же всегда с тобой рядом. 부모가 힘내라고 응원해줘요. И родители поддерживают, говорят, нужно тебе найти силы. 그런데 살아나지 않는 거예요. Но, несмотря на это, депрессия не проходит. 사람은 영적 존재이기 때문에 나의 영혼을 살리는 하나님의 말씀이 들리지 않고서는요 살 수 없는 거예요. Человек есть духовное творение, и если он не слышит Слово Божие, которое способно спасти его дух, его жизнь невозможно возродить. 여러분들 자녀를 사랑하십니까? Любим ли мы своих детей? 뽀뽀도 해줘야 되겠고 사랑한다고 말도 해줘야 되겠죠. Наверное, мы их обнимаем, мы их целуем и говорим, мы вас очень любим. 하지만 그 인생을 향하여서 그리스도 예수의 언약을 전달해 주지 않고 들려주지 않는다? 살아날 수 없어요. Но если мы не говорим детям о Христе, тогда как они смогут выжить в этом мире? 다른 이유는 없습니다. 저와 여러분들은 영적 존재이기 때문에 그렇습니다. Нету в этом другой причины. Это все потому, что я и мы с вами духовные люди. 하나님을 만나야 살고 하나님의 말씀 들어야 사는 거예요. Мы должны встретиться с Богом и слышать Слово Божие. 그래서 여러분들 나쁜 말만 나쁜 말이 아니에요. Вот не плохие слова. 아무리 좋은 말이라도 살릴 수 없다는 걸 기억하셔야 돼요. Плохие слова ранят сердце человека, но хорошими словами невозможно спасти его жизнь. 우리의 입술에 항상 그리스도의 언약을 담아야 되는 이유가 여기 있는 겁니다. Вот в этом и есть причина, почему из наших уст всегда должен исходить Христос. 제가 영어를 상당히 잘하거든요. Я очень хорошо владею английским языком. 잘난 체 하는 것은 아니고 외국에 살다 보니까 영어를 잘하게 됐어요, 그냥. Да, и я не хвалюсь перед вами, так как я жил за рубежом, вынужден был изучить английский. 그랬더니 이제 저희 교회 안에는 아이들 키우는 엄마들이 많이 계세요. В нашей церкви есть много молодых родителей. 우리 아나스타샤 성도님처럼 이렇게 아이 키우는 엄마들이 많아, 우리 교회 안에. Очень много молодых мам, как наша Анастасия. 근데 그분들이 저한테 항상 물어보는 거 있어요. И мамы всегда у меня спрашивают. 목사님 자녀들은 영어 잘하겠네요. 이렇게 물어봐. Они говорят, пастор, наверное, ваши дети хорошо говорят по-английски. 제가 영어를 잘해서 여러분 통역도 하거든요. Я хорошо владею английским, я был переводчиком. 우리 자녀들 영어 잘할까요? 못할까요? Как вы думаете, дети мои знают английский или нет? 한마디도 못합니다. Не знают ни одного слова.
자, 가르쳐 보려고 했거든요. Я старался их обучить языку, 일단 아빠를 닮아서 머리가 안 좋아. но они похожи на меня, и поэтому не такие умные, 영어를 잘 못해요. не могут говорить на английском языке. 그 막 사람들이 그럽니다. 아유, 목사님 영어도 잘하는데 어렸을 때부터 애들 영어 좀 잘 가르쳐 주시지. 그거 얼마나 좋은 건데 막 이러는 거예요. И мое окружение говорит: ой, пастырь, вы знаете, как важен английский, с детства нужно было учить им ваших детей. 근데 솔직히 말하면 저는요, 아이들에게 영어 가르치는 것에 별로 관심이 없었어요. Но, если честно сказать, у меня не было интереса обучить детей английскому языку. 이거만 관심이 있었어요. У меня всегда был интерес только ко Христу. 영어 잘하면 인생 살아가면서 돈은 많이 벌 수 있어요. Наверное, если человек владеет иностранным языком, возможно, он сможет зарабатывать деньги. 하나님을 모른다면 어떻게 되겠습니까? Но что толку от этого, если человек не знает Бога? 하나님을 만나지 못한다면 어떻게 되겠습니까? Если человек не встретился с Богом? 그 인생 답이 없어져요. Вот в жизни таких людей нету ответа. 저는 우리 자녀들이 영어 잘하는 인생 되기를 바라기도 하지만 그것보다 하나님 아는 인생 되기를 원해요. Я, конечно, хочу, чтобы мои дети знали хорошо английский, но самое важное, хочу, чтобы их жизнь была во Христе. 영적 존재이기 때문에 Потому что мы есть духовное творение. 하나님의 은혜 가운데 들어가야 돼요. Мы должны жить в благодати Божией. 그래서 여러분들, 저와 여러분들의 입술엔 항상 그리스도 예수, 이 복음이 있어야 되는 것입니다. Поэтому на наших устах всегда должна быть благая весть об Иисусе Христе. 또한 두 번째로 항상 여러분들의 입술엔 믿음의 말이 있어야 됩니다. И мы должны всегда провозглашать слова веры. 인생 살다 보면 근심거리, 걱정거리 오잖아요. Конечно, когда мы живем в этом миру, к нам приходят проблемы и заботы. 갈등거리, 문제거리 오잖아요. Приходят проблемы, приходят конфликт, дилеммы. 그럴 때마다 나와 함께 하시고 나를 인도해 가시는 하나님을 믿는 믿음을 고백해 보십시오. И в этот момент мы должны провозглашать слова веры о том, что Бог вместе с нами. 저희 집도 문제가, 어려움이 굉장히 많았거든요. В моей семье тоже было много проблем. 근데 저희 어머니는요, 한 번도 저에게 야, 나 하나님한테 기도했는데 하나님이 응답 안 하셔, 이런 말 하신 적이 없어요. Но моя мама никогда не говорила: я молилась о Богу, и знаете, Бог не дал мне ответ. 지금 우리는 어려운 것처럼 보이지만 하나님 살아계셔서 우리 인도해 주실 거야, 걱정하지 마, 이런 말 제일 많이 들었어요. Но в каждый момент в сложной ситуации она говорила: пусть сейчас сложно, но Бог вместе с нами, и Он нас ведет. Не переживай. 아니나 다를까 하나님 저희 가정을 끝까지 지키시고 든든하고 견고하게 세워가시더라고요. И Бог, вы знаете, Он оберегал мою семью и сделал ее очень сильной и прочной. 어떤 순간에도 나의 가족이, 나의 자녀가, 내가 아는 지인들이 불신앙 속에 넘어지지 않도록 믿음의 말 해주어야 됩니다. Мы должны всегда, в любой момент говорить нашим родным слова веры, потому что слова неверы, они могут разрушить жизнь человека. 세 번째로, Третье. 현장의 증거를 함께 나눠야 됩니다. И мы должны с нашими родными разделять свидетельства, которые есть в нашей жизни. 제가 한 달 전에 어떤 남자분을 한번 소개받았어요. Соге? 네, А, 소개받았어요. значит, месяц назад примерно я познакомился с одним мужчиной. 어떤 남자분이 계신데 그분에게 복음 좀 전해달라고 부탁을 받은 거예요, 제가. Значит, познакомился для того, чтобы передать ему благую весть. 그래가지고 연락을 드렸어요. И я позвонил ему. 안녕하세요, 저는 홍감사 목사입니다. 한번 뵙고 싶네요. 이렇게 연락을 드렸어요. А я позвонил ему и сказал: здравствуйте, я пастор Хон Камса, я хочу с вами встретиться. 근데 이분이 제 인사를 씹으시는 거예요. И вот 답장을 안 하는 거예요, 읽고. на той стороне, значит, человек меня проигнорировал. 그래가지고 뭐지 하고 있는데 한 달 만에 답장이 왔어요. Я не дождался так ответа, в общем, и ответ пришел через месяц. 답장 못 드려서 죄송합니다.
там было такое содержание. Извините, на тот момент я не мог вам ответить. 한번 만나 뵙고 말씀 듣고 싶습니다. 이렇게 А я 이야기하시더라고요. хочу с вами встретиться и услышать от вас благую весть. 사실 한 달 동안 연락은 되지 않았지만 그분을 놓고 계속 기도했거든요. Но в течение месяца я молился за этого человека, хотя он не дал мне ответ. 그래가지고 그분이 오늘 10시 50분에 우리 교회 오시기로 했어요. И сегодня этот мужчина пообещал прийти в нашу церковь. 그래서 조금 있다가 이제 새가족부에 오셔가지고 같이 말씀 나눕니다. Придет и пойдет в группу для новообращенных, чтобы слушать Слово Божие. 우리가 기도하며 현장에 복음 증거할 때 하나님은 그 기도를 들으사 응답하시더라고요. Когда мы молимся за то, чтобы проповедовать на местах действия Слова Божие, Бог слышит молитву и дает на нее ответ. 저는 2026년도에 한 가지 기도 제목이 있어요. У меня есть молитвенная тема на 2026 год. 우리 이 자리에 계신 귀한 성도님들이 이제는 전도 팀의 응답을 누리셔야 됩니다. Чтобы мы, русскоговорящие верующие, создали команду проповедования. 시간이 맞고 생각이 맞는 분들이 함께 모여서 기도하고 또 현장에 나가서 전도도 하고. Те, кому позволяет время, у кого есть желание вместе собираться, молиться, потом идти на место действия. 그리고 현장에서 하나님이 주신 응답들을 이 자리에서 함께 나누고. И после этого, чтобы вы были свидетелями того, что происходит на месте действия. 그래서 우리가 모이고 만날 때마다 예수의 언약이 믿음의 말들이 현장의 응답들이 계속 나눠져야 되는 겁니다. И каждый раз, когда мы встречаемся, мы должны говорить о Христе, слова веры и о том, что сделал Бог на местах проповедования. 그래서 여러분들이 무슨 말을 하고 있는가 굉장히 중요하고요. Очень важно задуматься над тем, что мы говорим. 더 중요한 것은 무슨 말을 듣고 있는가. Но еще важнее, а что мы слышим. 우리 인생 살아가면서요, 좋은 말만 듣기를 원합니다. Конечно, живя в нашей жизни, мы хотим слышать только хорошие слова, позитивные. 혹은 굉장히 좋은 정보들 얻기 원합니다. Мы, конечно, хотим владеть хорошей, полезной информацией. 좋은 강의들도 듣고 싶어 해요. Мы хотим слушать хорошие лекции у хороших профессионалов. 왜 비싼 돈 들여서 저 서울 강남에 가서 수업 듣습니까, 사람들이? Почему люди тратят большие деньги, едут в Кангнам, в Сеуле, это богатый район, чтобы слышать лекции каких-либо профессоров? 그래야 시험도 잘 보고 좋은 직장 들어가고 돈도 많이 벌 수 있으니까. Почему это люди делают? Потому что эти лекции помогают стать человеку более образованным, потом, значит, поступить в универ, закончить, найти хорошую работу, зарабатывать денег и жить в свое удовольствие. 저한테 그런 이야기 하시는 분들 많이 계세요. Очень много людей, которые мне говорят: 목사님 돈 모아둔 거 있으면은 제가 좋은 정보 드릴 테니까 여기다 투자하라고. Значит, многие люди мне говорят: пастор, если у вас есть финансы, запас, я могу поделиться очень дорогой информацией, вложите туда деньги и станете богатым. 그래서 저한테 주식도 좀 사보세요, 코인도 좀 해보세요, 이런 분들 많이 계시거든요. Очень много людей, которые окружают меня и говорят: давайте заниматься криптовалютой, давайте заниматься акциями, биржей. 지금 우리나라 그 주식이 굉장히 뭡니까? 그 코스피가 엄청 올라가지고 사람들이 주식으로 재미 보고 있거든요. Сегодня, значит, в Корее вот это есть такая биржа Коспи, очень известная. И кто в нее вложился, зарабатывает деньги. 그러니까 사람들은 뭔가 그런 거 듣고 싶어해. И люди хотят получать вот такую информацию. 좋은 말들, 좋은 정보들, 좋은 강의들. Хорошие слова, хорошая информация, хорошие лекции слушать. 그래서 그런 거 말해줄 때는 막 눈이 반짝반짝해요, 사람들이. И когда людям об этом говорят, у них глаза сверкают. 막 귀를 쫑긋 세우고 막 열심히 들어. И очень усердно слушают, открыв свои два уха. 굉장히 좋은 것들입니다. Конечно, это очень хорошие слова. 하지만 사람은 무슨 존재라고요? Но 영적 존재. человек
является духовным творением. 그래서 주님은 말씀하세요. И поэтому Бог, Он говорит, 사람이 떡으로만 사는 거 아니다. не хлебом единым будет жить человек, 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 사는 것이다. но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 얘네들이 중요하지 않다는 게 아닙니다. Я не говорю о том, что вот эти хорошие слова, лекции, информация, это не важно. 하지만 이거보다 더 중요한 것은 바로 예배와 말씀 속에 있다는 사실. Конечно, это важно в жизни человека, но важнее этого это слово и богослужение. 여러분들이 하나님의 말씀을 들어야 될 이유가 여기 있는 것입니다. Вот в этом и есть причина, почему мы должны слышать Слово Божие. 무슨 말을 하느냐도 중요하지만 무슨 말을 듣는 인생을 살고 있느냐는 더 중요하다는 거예요. Конечно, важно, какие слова мы говорим, но еще важнее, какие слова мы слышим. 여러분들이 하나님의 말씀을 듣는 자리에 와 있다는 것 자체를 감사하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы благодарили Бога за то, что мы находимся на месте, где звучит Слово Божие. 또한 여러분들의 가족, 여러분들의 형제, 여러분들의 지인들이 이 놀라운 하나님의 말씀을 듣지 못하고 있다? 그거 애통해 하셔야 돼요. У нас должна разрываться наша душа, если наши родные, близкие, наше окружение не слышат Слово Божие. 예배와 말씀을 결단하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы приняли твердое решение находиться в служении и слышать Слово Божие. 무슨 말을 듣는 인생이 되느냐 굉장히 중요하거든요. Очень важно запомнить, что мы слышим. 세상의 헛된 말들, 세상에 그저 좋은 소리들 이거 따라가는 인생이 아니라 하나님의 말씀에 귀 기울이고 그 말씀에 결단하는 인생 되시기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса я благословляю вас, чтобы вы были не теми, кто идет за этим миром и слышит эти мирские слова, а были теми, кто принял решение слышать и следовать за Словом Божьим. 말씀을 정리하겠습니다. Итог. 말은 영적 영향력이 있습니다. Запомните, слова имеют духовное влияние. 그래서 여러분들의 마음을 이 말이 움직입니다. И именно от этого у нас появляется чувство в нашей душе. 더 중요한 건 그 말이 여러분들의 인생을 무너뜨리기도 하고 세우기도 합니다. Но важнее этого нужно запомнить, что словом можно убить, а можно спасти. 왜냐 우리가 영적 존재이기 때문에. Потому что мы есть духовное творение. 그래서 우리가 무슨 말을 하느냐는 굉장히 중요하고요. Очень важно, что мы говорим. 내가 무슨 말을 듣고 있느냐는 더 중요합니다. Но еще важнее, что мы слышим. 우리가 예배와 말씀의 축복을 놓쳐서는 절대 안 되는 이유가 바로 이것입니다. Вот в этом и есть причина, почему мы не должны упустить служение и Слово Божие. 끝까지 응답받는 귀한 성도님들 되시기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы были теми, кто до конца получает ответ. 우리 옆에 있는 분들과 한번 인사 나눕시다. Поприветствуем друг друга. 예배를 놓치지 맙시다. Давайте не упустим служение. Да, давайте не упустим служение. 말씀을 사모합시다. Давайте держаться Слова Божьего. Держаться Слова Божьего. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 복음을 말하는 인생이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наша жизнь была той, которая провозглашает Слово Божие. 말씀을 듣는 인생이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наша жизнь была той, которая слышит Слово Божие. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 예배와 말씀을 지속하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает бесконечно находиться в служении и слышать Слово Божие, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, над нашими детьми, бизнесом и местами работ 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.